Всем привет! Сегодня разбираем задний мост Isuzu NMR. Сначала сливаем масло. Далее головкой на 14 откручиваем полуось. Если вам требуется помощь в подборе запасных частей для вашего грузовика марки Isuzu, обращайтесь, будем рады вам помочь. Вынимаем конусные шайбы и вытаскиваем полуось. Вкручиваем крепление ступичной шайбы. Вытаскиваем шайбу. После этого выкручиваем ступичную гайку. Переходим на другую сторону и проделываем то же самое. Откручиваем редуктор по кругу.
Простукиваем редуктор и вытаскиваем его. Далее снимаем тормозные барабаны. Так как тормозные цилиндры у нас закисшие, мы подсоединим их и выбьем тормозной барабан вместе с колодками. Теперь откручиваем опорно-тормозной диск. Вытаскиваем датчик АБС. Сбиваем опорный диск и с другой стороны проделываем то же самое. Надеюсь, наше видео вам поможет. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал. Обращайтесь за подбором запасных частей для ваших грузовиков марки Isuzu. Всем пока!